Приветствую вас, дорогие друзья! Меня зовут Долганова Надежда Геннадьевна. Я врач-терапевт. Этот кашель меня пугает. Почему очень важно начинать лечение кашля и ни в коем случае его не затягивать? Кашель– это реакция организма на раздражение. Кашель может быть у нас сухим, кашель может быть у нас влажным. И когда у нас кашель влажный, то есть отхаркивающий, он может быть различного цвета, то есть он может быть желтый, то есть гнойный, может быть слизистый, то есть мокрота будет белая. И это тоже очень важно, когда ставится правильный диагноз для возникновения кашля. Причин возникновения кашля может быть множество. Это может быть нарушение среди сердечно-сосудистой системы. Это может быть нарушения, связанные с аллергическим ринитом. То есть при аллергическом рините идет выделение по задней стенке глотки, и вся слизистая стекает в рот, и отсюда, конечно, идет раздражение и возникает кашель. Что касается желудочно-кишечного тракта, также происходит заброс содержимого в желудок, соответственно, появляется отрыжка кислым, и это тоже является раздражителем для возникновения кашля. И такое заболевание называется гастрорефлюксный эзофагит. Поэтому очень важно вовремя диагностировать, почему возник у вас кашель. Может быть, это связано с простым явлением острого респираторного заболевания, а также это может быть связано с ларинготрахеитом, это может быть с бронхитом, это может быть даже начало бронхиальной астмы. Когда человек долго кашляет и раздражитель возникает именно на какой-то аллерген, это может быть проявление кашлевой формы бронхиальной астмы. И это тоже очень важно. На своем курсе по восстановлению и избавлению от хронической усталости я обязательно диагностирую своих пациентов, какие у них проблемы со здоровьем, почему у них возникает кашель, с чем он связан. Обязательно, конечно, мы выявляем причину возникновения кашля. Я индивидуально тому пациенту, который ко мне обратился, обязательно назначаю чек-ап именно для него, для того, чтобы обследовать именно его патологию в организме и выявить причину его заболевания. Это очень важно. Я комплексно подхожу в лечении к каждому пациенту. Мы выявляем дефицитное состояние, работаем вместе. После выявления дефицитных состояний, конечно же, находим причины и восстанавливаем эти дефицитные состояния, чтобы они ни в коем случае не мешали всю оставшуюся жизнь, а только давали силы и энергию. Очень часто мне задают вопрос о том, что зачем мы дефицитное состояние выявили, нашли причину кашля, вылечили его, и все, и дальше мы ничего делать не будем. Нет, так будет немного неправильно, потому что выявить это хорошо, найти причину это вообще замечательно. Но, конечно же, если восстановить, это просто, так скажем, бомба в лечении каждого врача. Но если не контролировать дальше, не поддерживать данное состояние, то возникновение дефицитного состояния может произойти вновь. И в результате опять будет потеря сил, потеря энергии. Это очень важно, постоянно находиться в динамике и в лечении, в комплексном подходе врач и пациент. Что я вам и предлагаю. Также, помимо выявления дефицитных состояний, я с каждым пациентом прорабатываю индивидуальную карту питания, индивидуальный подбор физической нагрузки, той, которую необходимо именно вам, для того, чтобы оставаться энергичным, бодрым и активным. Ну и, конечно же, очень много причин возникновения различных заболеваний являются заболевания, связанные с эмоциональным фоном.
Потому что наша жизнь, она состоит из огромного количества стресса. Но стресс это может быть как положительный, который нам просто необходим, и может быть, конечно, связан с отрицательными факторами. Поэтому, чтобы понять, как у вас протекает заболевание, как выявить именно вашу патологию, приглашаю вас на личную, бесплатную онлайн-консультацию, где я вам помогу найти причины возникновения вашей патологии возникновения кашля. Будьте здоровы! Запись на консультацию будет под этим видео.